Блэка мы встретили. Хоть ветер, он ходит, бродит здесь. Пойдем, я здесь положу кушать. Положу тебе. Хороший Блэк мой. Так, ты, наверное, покушай, а я картоночку заберу, потому что картонок не хватает все время. Кушай, Блэк. Где тут еще сиамский-то? Люси, котенок. Но сегодня я им чуть-чуть печень давала. Поэтому он, конечно, не совсем голодный. Может, он и спрятался от ветра. Сейчас ветер будет еще усиливаться. Сейчас надо их быстро покормить. И потом они пусть прячутся, кто где спрячется. В своих берлогах. Чашки ставлю, чтобы воду наливать. Обязательно кто-то убирает. Мешают они.